Офигеть. Просто офигеть. Этот баг мне очень сильно помог. Ребят, короче, я офигел от этого бага. И, короче, просто играю в игру, и вот. Смотрите, сколько я вообще хедшотов уже, блин, ну, то есть киллов. 160. 160. Офигеть. Я скоро больше всех тут стану. Офигеть. Да. Я тут всех королей сейчас поубиваю, вот просто. Вот реально, я вот уже тут всех при всех, блин, поубивал. Уху. Реально, ребята. Я офигел от этого всего. Ребята, это очень круто. Реально. Офигеть. Ребята, я тут самая сильная уточка, мне кажется. Я сейчас всех убью 200 киллов. Офигеть. Ребята. Я одни киллы только наношу. Я их сейчас поубиваю тут вообще. Офигеть. Офигеть. Вот и спавнится, я сразу всех, блин, убиваю. Вот за секунду. Секунда не проходит, и вот уже, блин, тут подыхают все. Вот реально. Это самый клевый баг, который я когда-либо видел. Ребята, всем советую этот баг, ну, если он у вас, конечно же, получится. Ребят, смотрите, какой я громилый. Ладно, ребята, всем пока.